Вот сделали наконец-то икса. Больше не стучит. Подготовительные бумажки идут. Сейчас мы с вами глянем, посмотрим. Они как раз составляют финальный сейчас заказ-наряд по всем работам. Блин, у нас тут, видите, какая бандура. Серега делает коммерческий транспорт еще. Влезла. Блин, ну стильный X, да? Но сколько денег стоит его обслужить, сейчас вы узнаете. Это, конечно, вам не шутки. V8 обслуживать. Ну, V8, V12 бабла стоит хорошо. Короче, первая причина, первое обращение у него было это. Стук вот этот, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. И стучал, как вы думаете, кто? А точнее, что? Ванусы. Здесь их 4 штуки. 4 штуки стоило 120 тысяч рублей. Прикиньте. Это просто запчасти, это сами ванусы. Здесь Коля убегает сразу. Нет, у меня, видишь, может, ничего не похоже. Да? Нормально. Добрая мать. Все видишь. Ну чё, как, сколько? 120 тысяч ванусы? Да. 120 тысяч. Смотрите на него. Зато просто отдал и все, и настроение просто космос. Да, и ничего не стучит, да? Ничего не стучит. Мне просто люди спрашивают, вот сколько это стоит. 120 вот, по тысяч деньгам. отдаешь, и все, поехал. То есть работа там копейки. Лучше не вот эти по 5 тысяч, которые стоят там на Авито, нет, лучше отдать новые. За Так новые. они могут еще и не работать, могут опять так же платить за работу. застучать могут, да, заново. Но есть смысл, просто здесь не получилось у человека, но был смысл, когда если лезешь туда, сразу менять эти ванусы однозначно. Ну, было бы дешевле, правда же? Ну да. Что фонари понаставили, смотри, мне все в камеру заслепливает, блин, как будто надо направить этот цвет по-другому. Ну, видел, ГБЦ мои? ГБЦ. Ее ждут. Ща, мы заснимем. Дед, заведи зверюгу. Да? Звук послушаем, блин. Столько денег вложено. Покажем, там очень интересная типовая неисправность, кстати, была у него. Вот тут вот у них. Внимательно смотрите на эти моторы. Вроде бы бачок ничего, все нормально. Но вот тут вот здесь есть отверстие. Вот такое крепление. Если посмотреть, внутри намыло. Мы его опрессовали, этот бачок, там внутри штамп развалился. Прям внутри, вот там уже, в глубине он булькал. Поэтому вроде бы ничего, но вот такая типовая вещь, кстати, стандартная. Угу. Зато вот работает. Да, вот он. V8. Ввели в эксплуатацию все вольватроники, всю систему. Ох. Фыркает, мурчит. А что там еще было? Что там? Расскажи. Просто я не смотрел заказ-наряд, честно говоря. 2 вала вольватроника, 2 сервопривода на них. 4, получается, ванусы. Ну и для себя полностью комплект весь прокладок двигателя поменял поддона, то есть, все полностью. Ну это правильно, потому что прокладки это дело такое, они все там спустя уже такой километраж начинают ссаться. Естественно, да, и все, можно теперь ехать спокойно. Ну да. Почему, кстати, не стал дизельный брать? Хотел со звуком, чтобы был вот такой. Ну, во-первых, со звуком, и во-вторых, я не знаю, то есть проблем на бензин нету никаких, но затраты поэтому. Но дизель, кстати, по ремонту может быть даже иногда я просто дороже. У знакомого, да, есть дизельные, уже, наверное, нет, не знаю, по-моему, продал. Там на одни форсунки, они денег стоят, можно здесь полмотора отремонтировать просто. Это будет отдельный видос. Вот как раз я вам сказал по 53-му кузову, вот там сзади он стоит. Вот по нему покажу. Там реально по запчастям иногда очень дорого выходят. Втулки, вот банально втулки направляющих ГБЦ на бензинке достать очень просто. А вот на дизеля что-то бывает, какие-то запары, хрен достанешь их где. Воу, коршуны налетели. Я тут поснимать решил. Че вы тут налетели? Вот, у меня лампочка есть своя. Ну тут беда нарисовалась как бы такая. Вот. И ее надо решать в будущем времени, не прямо сейчас. Для этого нужно опять съем мотора. Чего там? Это же только краска получается будет? Краской там слои металла, то есть там надо часть стакана, наверное. А, это по кузовне, что ли? Да. Часть стакана, наверное, отрезать вот это место, где крепится стакан к лонжерону, и туда новую часть металла. Кузовня у нас это вообще отдельная тема. Такая же ситуация с другой стороны. Ну, с другой стороны, ты сейчас не рассмотришь, там бачок стоит, вся фигня. Так, давайте вы подвинетесь, я сниму, что мотор-то чистый, помытый. Где такое еще увидишь? Мотор все равно сложится. Смотрите, ничего масла не течет. Все у нас красивенько. А?
Такие бы V8. Да в продаже увидите где-нибудь. Вот если вы видите такую машину, да, ну, обслуженную, да, там, не загаженную, вот это уже достойно. Значит, владелец вкладывал деньги, обслуживал тачку, да? А не так, как они приезжают, бля, все обосранные. У всех люфты, стуки. И это попахивает 200 тысячами вложений, да, Антох? Совершенно верно. Так Машины надо следить, иначе придется платить. 8-9 больше не поднимается литров. Как он едет? 12-13. Он приехал 22 литра было, когда я приехал смотреть. Мы тут, короче, обсуждаем по пробегу. Такой движок, это нормально. У него вот пробег тут. Сейчас, где тут нажать кнопочка? 227 тысяч километров, грубо говоря, да? И если так посмотреть по салону, ну, по салону, да, похоже, да? То есть, смотрите, не особо ничего не отодрано, ничего не это. Но вот движок, получается, не добежал, да? То есть до 300. Не, за счет, наверное, здесь, да? Это 100%. Здесь возможно эксплуатация, что предыдущий владелец эксплуатировал, довольно насиловал ее. Видите, с доводчиками. Комплектация, конечно, хорошая у тачки. Комплектейшн. И здесь у нас в коже. Все сделано, да. Комплектация хорошая. Но вот старый владелец, походу, насиловал ее. Либо не обслуживал. Одно из двух. Так, сервисные шутки. По-моему, здесь, да? Че он там? Завел ее, что ли? Да, На передаче? Хорошо, что не завелся, да. завел. Серег, я заснял твой косяк на YouTube. Да? Ну, что же это такое? Не проверил передачу. Да ладно, это не косяк, Серег. Ну, со всеми бывает. Никто не обидится, что ты. Ну что, удачи. Желаю тебе не ломаться и наслаждаться. Спасибо, да. Вот. Звук V8 X. Вот. Но если что, заезжай, но только на ТО. Только на ТО. Договорились. Дым такой, да, видите, как будто из ноздрей вышел. Пур-пур-пур. А холодно у нас сегодня на улице, прям вообще мороз. Поэтому холодно, холодрыга. Ну что, ты тут ГБЦ варишь? Я свою уже поставил. Ты свою уже сварил? А вы еще кипятите? Тогда мы идем к вам. Помните такую это? Видите, вот она с одной стороны прям уже блестючка, а с другой вонючка и грязнючка. Слушай, а можешь приподнять ее? Это мне просто неудобно с этой. Вот чуть-чуть прям просто приподними на секунду. Зря, она прям пополам, да, контра горячая, не? Не поднимешь? Ща. Это я уже снимал, кстати, отдельный видос по этому поводу. Рассказывал, показывал, что вот так вот, видите, весь нагар, весь налет. Видите, с одной стороны уже прокипятили, с другой нет. Спасибо, все, Игорь. Вообще. Вот так она кипятится. И отмывается все само в ноль. Становится просто новая. Вы, наверное, будете меня ругать, но я не успел заснять, как выставлялись валы и фазы на этом моторе на V8. Думал отдельный видос сделать. Но в следующий раз, ладно. Просто не успел. Я один день в пятницу не был. И сегодня суббота вот приехал. Блин, не успел. Но зато по этому иксу, по дизельному, будет полный видос. Я уже половину заснял. Вот сейчас машина собирается. И все вы увидите в отдельном видосе. Вот она ГБЦ. Уже готова, отшлифованная. Вся отмытая, вся перевтуленная. Вот здесь у нас гидрики лежат, в масле там плавают. Ну и коромысла здесь, вот они. Все будет дальше устанавливаться, собираться полностью. То есть по клапанам заменен не только маслосъемный колпачок, но и втулка. Там такая втулка, направляющая клапана, в которой ходит сам клапан. И там был люфт, он такой разбитый был. Клапана, ну, как мы рекомендовали владельцу, поменять все, но поменяли только частично, прям самые критичные. Ну, тут опять же, только исходя из бюджета владельца. Мы, конечно, рекомендовали поменять их все. Ну, сами понимаете, пробег уже у этого мотора довольно большой. И как бы если делается такая работа, мы всегда рекомендуем заменить все клапана и, собственно говоря, заново их все притереть. Это будет, ну, блин, нормальный капитальный ремонт.
мотора. Ну и как вы видите, что Mercedes у нас, видите, завис наверху, тут уже стоит хреновую тучу времени, потому что мотор у него сказал привет, и ГБЦ кипит, это именно его. Тоже нужно будет делать отдельным видосом, рассказ, вот что и как. И, блин, запчасти, кстати, на Mercedes, вот, на 140 стоит дороже, нежели даже чем на семерку 38, хотя это вот одноклассники, получаются они. На 39 уже появился порог. Надо будет потом из кусочков вот этих видосов собрать полноценный видос про эту машинку. Вот, смотрите, уже порог появился. Видите, его варили. Все стенки, все слои. Ну, швы, естественно, еще не зачищены. Все это будет зачищаться. Здесь у нас идет точкой, так как идет с завода. Здесь идет монолит, поэтому идет шов. Ну, как бы все верно. Также, видите, потом после обрабатывается все шовным герметиком. И также вот это, видите, желтая, вот она была такая серебряная, желтая, это кислотный грунт. То есть им тоже обязательно все обрабатывается. Все эти места, видите, здесь тоже дополнительно шовным герметиком. Все усилитель заднего поддомкратника. Также здесь шовным герметиком. Ну, то есть обработка обязательно присутствует при переварке. И никак иначе. Так, тут аудюшка какая-то. Вот хотел показать вам. Донор тут валяется. И далее. Целый донор для переварки кузова. Вот он. Вот тут все стоят, смеются, обсуждают. Вот отсюда все вырезали. Дисочки. Трансплантировали, да? Антоха подливает. Че она, пить захотела? Спирт? Че, в натуре спит? Блин, спиртяк, ют. Че, гаишники будут останавливать? Че, гонишь, спирт в тачку? Ауди питается спиртом, вы представляете? Ну, ГАИ остановит и... Как ты до этого дошел? Легко. Как избежать штрафа? Останавливает гаишник, пшикаешь. Настраиваешь форсунку в одну сторону гаишника. Ну. Только тебя остановили, пшикаешь. Все, от гаишника спиртом пахнет. Да, прям в него пшикаешь спиртом. Вот. Кстати, 46-я. Тоже после ДТПшечки. Но уже не скажешь, да, что почти после ДТПшечки. Тоже отдельно все покажу. Расскажу, машинка пыльная, еще, конечно, тут показывать нечего. Но, в общем, в целом собирается, реставрируется. Прямо в камеру. Там у нас 39-очка. Интересная. И вообще вот эта машина многим будет интересна, потому что это мега бюджетная покраска. Вот вы всегда, многие из вас кричат: дорого, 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 как же сделать дешевле. Это вот с минимальным, практически с минимальной подготовкой, минимальным разбором покраска автомобиля. Как вы понимаете, много вот всяких таких процедур по каждой тачке, каждая работа технически сложная, выполняет каждый отдельный мастер, ну, по каждой машине. Я, конечно, не успеваю все снимать, ну, большой поток, сами понимаете, и это именно вы виноваты в этом, именно вы приезжаете к нам, мы стараемся помочь каждому, и, ну, мы не можем, так сказать, просто там затягивать время, потому что я там что-то не успел снять, ну, это тоже неправильно. Вот видите, владельцы хотят кататься на своих тачках, поэтому делаю пока больше таких лайв-включений, просто вот какие-то, да, отрывки, каждодневные работы, да, показываю, рассказываю, но также и будут отдельные видосы, вот как сделать то, как сделать это, лайфхаки, все это будет, все это я готовлю, делаю, так что увидимся в новых роликах, с вас обязательно лайки, подписка, и увидимся в новых роликах. Всем пока-пока.